как так? Мы нормально домой хочу. Уже завтра домой поеду. Море. Я иду. Я в Анапе. Гуляю тут по морю. Не по морю, тут по набережной. Витя в силе что-то чересчур. Да обходи их. А ты как... Ай! Ты когда ты трансляцию свою Ты когда снимаешь, это? ты жестче, Почему ты не знал? Я почему-то выкладывала это. Я выкладывала это. Как его? Фотки там на Анапу было написано. В Анапу уехали или куда? Нормально. Сочи лучше, чем здесь, честно говоря. Ну, это да. Ай, море. А? Да не тебя, себя. Я и море. Блин. Ты видео сделай.